Всем привет, хранители истории. И вот видео про такую беду в Гранте. А беда заключается в сверчках. Не знаю, это конкретно моя машина или у других тоже. Гранта лифтбэк, 19 год, пробег 47. И вот это меня уже реально достало. Слушайте, как скрипит по стойкам дверей. Сейчас поеду по гравиечке и послушаем. Слышите? Вот этот звук идет со стоек. С левой, с правой. Правда, у меня фаркоп, и на фаркопе я тягал довольно большие грузы. На кузове стоят распорка передняя, не передняя, между стойками передняя, между стаканами передняя, нижняя между рычагами, задняя, фаркоп сзади. Но вот по центру это... Это просто без. Одна надежда, что это каким-то образом хочется себя радовать, что это, возможно, резиновые уплотнители скрипят по дверям, когда двери ходят в проемах, когда играет кузов, и достаточно их будет смазать. Но это не точно. Давайте проверим. Ох, на скорости тут, конечно, да, яма. Давайте проверим. Немножко силиконовой смазкой, гроза маляров, не пользуйтесь ей без необходимости, конкретно по резиновым уплотнителям. Так, еще раз. Это не сиденье. Это вот именно звук идет откуда-то между двумя дверками от стойки. Давайте для начала проверим теорию пластмассовых втулок. Дверной замок. Дверной замок. Защелкай его. Вот это все дело. Слышите? Вращается и теоретически может издавать какой-то звук. Надо это дело смазать. А с другой стороны... То же самое. О, а тут даже уже подразбилась немножко. Не исключаю, что какой-то звук она может издавать. Но это не точно. Пробуем. Откручиваю вот эти вот болты, которые держат втулку. Для того, чтобы заложить под них нормальную смазку. Попробовал просто их смазать типа ВДшкой, но это все, конечно, ерунда. Лучше открутить. Разбор показал, что здесь у нас болт, на котором есть следы потертости, а втулка наша беззвучная внутри имеет вот такую вот металлическую вставку, которая, в принципе, имеет определенный люфт на болтики. И теоретически какие-то звуки металл по металлу издавать может. Давайте заложим туда консистентную смазку под болт и между втулочкой этой и железкой. Теоретически это тоже разбирается. Смазывать буду универсальной смазкой 158 марки Neoil. Пару капель, и вот оно, счастье. Тестирование проведено, и проблема была именно вот этих вот втулочках, которые крепят замки. Смотрите, я еду, вот у нас ямки. Все, тишина. То есть двери больше не скрипят. Проверено. Проверено и на лежачих, и на гравиечке. В машине стало реально тихо. И вот оказывается, что вот этот вот маленький постоянный звук, сверчки вот эти, которые есть в машине, они очень-очень сильно влияют на комфорт поездки. Воспринимаются
машина очень воспринимается расхлябанная, разбита, если есть такой источник звука. Вот теперь я катаюсь, проехал по городу, и реально это уже реальный фан, потому что на ямах ничего не бренчит, не стучит, не звякает. И машина воспринимается абсолютно на другом уровне. Теперь есть другие проблемы, которые надо решать. Это чуть больше шумоизоляции, это получше тормоза, это проклеить колесные арки, это резину поставить потише. Ну, из того, что можно сделать здесь и сейчас, это просто-напросто владельцам Гранты, у которого чуть-чуть поскрипывает где-то там что-то с дверей, со стоек, это выкрутить вот эти болтики. Там у нас идет торкс закручен, если не ошибаюсь. Торкс в наборе, напишу в описании к видео, какой размер ключика надо, чтобы открутить вот эту втулочку. И немножко консистентной смазки. Пойдет и литол, пойдет и синька, пойдет универсальная от Newell, как я намазал. Все будет отлично работать. Дерзайте, смазывайте, крепите. Если не поможет, можете поменять переднюю, заднюю втулочку местами, чтобы поставить более плотную. Возможно, втулочка настолько расхлябанная у вас, что даже смазка не поможет сразу. Дерзайте, и будет у вас в машине тихо. Это можно, это реально. Засим. Всем счастливо, хранители истории. Приключения продолжаются.